Друзья, хотел поделиться историей, как Бог спасает, как Бог защищает. Мы поехали с братом развозить воду и попали под, под обстрел. Мы половину воды уже раздали людям. Вроде бы так спокойно, в поселке было спокойно. Но когда мы подъехали к очередному адресу и вышли, хотели только выйти с машины, слышим шум такой, и упал, упал дрон прямо возле нас, разорвался. Мы поняли, что очень опасно. Мы быстро выдали хлеб и начали уезжать. Где-то два километра на большой скорости мы отъехали в другой райончик. Мы думали, все уже. От нас отстали, думаем, следующих нет никаких. Как только мы подъехали, люди ждали, там в основном были женщины, Выходим с машины и они что-то кричат. Я подумаю в голову в голову вверх вижу летит дрон. И мы разбежались всех кто куда. Вот. Я прижался к стенке, к дому. И в это время слышу взрыв очень сильный такой. выглядываю машина побита. Она настолько прям разорвана. Вот. И лобовое стекло в паутину, боковое разбито стекло. Но ну, как гляну, колеса целые. Можно ехать. Так, так и так обрадовался. И хлеб весь разбросанный на, на земле, вода вылилась, вся то, то, что оставалось. Вот женщины кричат в шоке. Завел машину. Завел машину, машина завелась. Думаю, ну можно ехать. Попросил веник, потому что все стекло было в машине от бокового стекла. И в это время третий летит. Третий дрон летит. Мы опять все разбежались. Но ну, слава богу, он ну, ударил мимо, не попал по машине. И мы с этим же братом быстро в машину запрыгнули. И на большой скорости. Я одной рукой держал дверь, потому что она не закрывалась. Бампер вообще лежал там на, на асфальте у нас. Ну, он к машине прикреплен, но он до асфальта летели и у нас был приборчик который показывал дроны вот, и мы от них убегали где-то кинутых на 15 мы летели на большой скорости по ямам по ухабам ну, слава богу ушли бог помиловал нас вот, защитил и практически у меня две маленькие царапинки. у брата у брата ничего, живые вот. все, целые. Бог, Бог помиловал таким образом, спас нас, защит, защитил. А еще перед, перед теми событиями, которые, ну, мы собрались ехать, я дома сидел, собрался кушать и помолился Богу. Почему-то появилась тревога. Если я раньше ездил спокойно, что вот здесь почувствовал беспокойство какое-то. Я молюсь Господь, защити, защити. И не, не хотелось быть раненым. Мы собрались ехать на следующий день на конференцию, хотелось попасть на конференцию, поэтому защити. А потом на улицу мы вышли еще. Моя фраза была перед тем, как мы ехали. Было такое, что... У Господа все в руках. Наша жизнь, только в Его руках. И Он ею управляет. И вот когда прилетел первый дом мимо был, у меня просто в сердце такая радость, такая радость, что, что Господь побеждает. Вот. Так что написано, надеюсь, что на Господа Он не останется никогда в стыде. Он всегда будет радоваться. Слава Богу. Слава Богу, за защиту Его и любовь Его.